Всем привет, ребята, вы на канале Егор и Лего. Сегодня у нас тут такой набор на обзоре. Вот такой набор, то есть целый 998, на 36 деталей. Набор можно купить в моем телеграм-канале, ссылка будет в описании к видео. Вот такой тут человечек внутри идет. Вот такая получается конструкция. Это какой-то мини-огород. То есть какой-то мини-огород. Они объединяются 8 в 1. Как я уже говорил, если набор можно купить в моем телеграм-канале, ссылка будет в описании. Он стоит 50 рублей.